Здравствуйте, дорогие ребята! Меня зовут Горячук Диана Анатольевна. Мы начинаем урок русского языка и литературы. Сегодня на уроке мы продолжаем знакомиться с произведениями о природе, об отношениях между человеком и природой. Но ваше внимание мне бы хотелось обратить на одну птицу. Отгадайте загадку. Угадайте, что за птичка? Темненькая невеличка, беленькая живота, хвост раздвинут в два хвоста. Всех быстрее налетает, мошек на лету хватает. Если к нам летит с привет, то приносит лето. Как вы уже догадались, это ласточка. Сегодня мы поговорим о ласточках, береговых. Их еще называют стрижи. Тема сегодняшнего урока – Виктор Петрович Астафьев, стрижонок Скрип. Сегодня на уроке вы научитесь отвечать на вопросы по тексту и давать характеристику героя. Прежде чем начнем читать наше произведение, познакомимся с автором. Виктор Петрович Астафьев написал много произведений о природе, как для детей, так и для взрослых. Через свои произведения он внушал людям, что все, что нас окружает, все это часть нашей жизни, потому что человек тоже создание природы и должен заботиться о ней. Русская деревня и простые люди научили Астафьева понимать и любить природу. Виктор Астафьев прекрасно понимал язык родного края, язык зверей и птиц, и хотел, чтобы его понимали и мы, читатели. Примером тому является его рассказ «Стрижонок Скрип». Читая этот рассказ, вам встретятся слова, которые могут потребовать объяснения. Вылупился из яйца. Вышел из яйца. Бесцеремонно. Невежливо, грубо. Приникнуть к маме. Плотно прижаться. Долбануть. Сильно ударить. Послушайте внимательно первую и вторую часть рассказа «Стрижонок Скрип». Стрижонок вылупился из яйца в темной норке и пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме стрижихи. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и стрижонку казалось, что это мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яйца, а самой мамы не было. «Скрип!» – позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» – повторила за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали. «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света погасло, стрижата притихли. «Скрип!» – послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» – догадались стрижата и запищали веселее. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрип, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» – сказал он. «Еще, мол, хочу!» «Скрип, скрип!» – радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он что было духу закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями
и с сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата. И были у них папа и мама. А вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме стрижихи было очень тяжело одной прокормить детей, но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям, а мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Проверим, насколько вы внимательно слушали рассказ. Ответьте на вопросы. Почему автор называет стрижонка Скрип? Автор называет стрижонка Скрип так, как это был первый писк самого стрижонка. Второй вопрос. Чего испугались стрижата? Стрижата испугались, потому что рядом не было мамы. За что мама-стрижиха ударила Скрипа клювом по голове? За то, что он хотел отобрать каплю воды, предназначенную для другого стрижонка. Почему маме Скрипа было очень тяжело прокормить своих детей? Мама Скрипа одна воспитывала стрижат после гибели отца. Молодцы, ребята! Первым учителем, как и для многих из нас, является мама. Используя прилагательные, охарактеризуйте маму-стрижиху, какой она была. Строгая, заботливая, серьезная и старательная. Подберите глаголы, которые соответствуют действиям мамы. Кормила, прижала, защищала, воспитывала. Какое чувство матери объединяет все эти понятия? Материнская любовь. Прочитайте пословицы. Выберите пословицу, которая лучше отражает тему нашего урока. Верно, ребята. Нет лучше и преданнее человека, чем родная мама. Я тоже считаю, что именно эта пословица лучше отражает тему нашего урока. После урока прочитайте отрывок из рассказа своим родителям. Во время чтения соблюдайте логические паузы. На них вам укажут знаки препинания. Читайте выразительно и без ошибок. На этом наш урок подходит к концу. До свидания. До новых встреч!